Привет, Миша. Как считаешь, чем отличается обычный футболист от очень дорогого? Конечно же, не бусами, а мастерским выполнением уникальных техник. Вспомни Финтези Дана или Штрафная Роналду. В 21 веке умение подать идею, товар или услугу – это тот финт, который нужен каждому успешному человеку. Сегодня я расскажу о технике, которая тебе в этом поможет. Сперва ответь себе на два вопроса. Первый, что важно для твоего собеседника, экономия денег, времени или другое. И второй вопрос, как твое предложение может восполнить эту потребность. Например, представь мальчика Женю, которому 16 лет, и он не хочет учить английский язык. Твоя задача его мотивировать, но при этом тебе известно, что он мечтает путешествовать. Теперь у тебя есть аргумент. Выучив английский, ты сможешь путешествовать. А мы с тобой можем переходить к технике. Шаг один. Создай слоган, учитывая эту потребность. Например, Женя, как это прекрасно путешествовать. Шаг 2. Тебе нужно показать ситуацию, в которой твое предложение максимально актуально. Например, Женя, представь, что в аэропорту в Амстердаме ты потерял свой багаж. И даже не сможешь спросить, не зная английского, где он. Шаг 3. Расскажи, как с помощью твоего предложения он сможет решить свою проблему. Женя, всего 6 слов в день и в течение года ты будешь знать более 2000 слов. Шаг 4. Сделай партнерское предложение. Женя, как будет удобнее учить английский? Можем писать стикеры или запишем аудио. Таким образом, ты фокусируешь внимание собеседников на выборе, а не на причине отказа. Миша, давай запишем основные шаги техники. Слоган, ситуация, инструкция, предложение. Как видишь, техника позволяет сохранить партнерские отношения с твоим собеседником и проявить индивидуальный подход. Как думаешь, сколько тебе нужно времени для того, чтобы стать мастером этой техники? Будь уверен, всего после нескольких успешных примеров ты будешь использовать ее автоматически. Если у тебя возникнут вопросы относительно этой техники, пиши мне на электронный адрес. Я желаю тебе сегодня сделать лучше, чем вчера и достичь успехов. Всего хорошего!